Привет, вы на канале Планета Лего. И помните, я на канале делала обзор на робота. Ну и вот тоже робот будет. Ну этот робот подойдет для серии Лего Нексонайт. Там можно посадить любого персонажа. Ну и вот такой вот робот. Я тут посадила обычную видефигурку и он может воевать. У него есть да, оружия и стоит меч самодельный. Делается, как он делается, я уже казал, Показывал в том роботе. Вот такое копье, вставленное в руку. И пушка фотонная. Вот пушка фотонная. Как стреляет она? Стреляет она никак. И это надо рук. Вот вот так вытаскиваешь, и она выстреливает. Ну и все. Ну вот пушка ставится вот Сюда. Вот. Ну и все. Ну и этот, если этого робота все-таки разлобят и будешь часть, то он может уби унести ноги. Для этого тут вот так открепляется. Тут отдельное транспортное средство по воздуху. Вот, все, и он улетает. Вот. Такое транспортное средство. Ну, и тут лагит. Если у даже вот так обобьют все, то это еще легче. Становится транспортное средство и быстрее. Ну, и все. Подписывайтесь на канал Планета Лего. Ставьте лайки. И всем пока.